Эта красавица Вармила Moonlight была куплена в интернет-магазине Shop TZ Белого Ветра. Она очень тяжелая, по ощущениям, наверное, пару килограмм весит. Значит, с обратной стороны здесь вот вход для Type-C, прорезиненные ножки, положение 1, положение 2, очень приятная, очень тяжелая, ну, такая приятная тяжесть. И, конечно же, клики. Невероятно приятный отклик. Звуковой, так и тактильный.